Good evening, everyone. Thank you for joining us this evening for the Q&A session on the rules of procedure for the World Scout Conference. I'd like to introduce myself. I'm Linda Rainbow. I'm an intern with the World Scout Bureau here in KL. And my portfolio is around governance and institutional support. I'd also like to welcome Duana from the Eurasia Regional Support Center, who will be hosting this evening's Q&A session in Russian for us. And Nikolai is also online from the regional office as well. And he'll be supporting us through the chat room if anyone has questions in Russian. If you have any questions throughout the presentation, you can add them into the chat room, or you can put it into the question and topic section of Crowdcast, and we'll address them at the end of the presentation. So Dwana will just translate that quickly for everyone, and I'll put on the presentation screen. Can I start talking? Yes, for sure. Hello, everyone. Since it's a session on Russian, I will be talking in Russian. Linda, can you do something so I won't hear my echo? I'm not sure. Do you have earphones, maybe? Yeah, I have earphones. That might help. Okay, let me take them off. Еще раз, добрый вечер всем. Мне кажется, это самый хороший технический момент. Так, начинаем презентацию. Это должно быть сделано Николаем, так как у него не очень хорошо работает микрофон. Я сделаю эфорт эту презентацию сделать. Но все-таки попрошу еще раз Линду. Лина, I'm still hearing my echo. Is there something we can do about it? Sorry, if you have earbuds and you're able to plug them in to use that, I think. Sorry, once again. If you have earbuds and you're able to plug them in to use, that may help. I plug them in, I plug them off. Okay. What should I do more? Not sure. One sec, because it's working okay. And it sounds okay for me. So. Does it work now? Have you tried talking? Do I know it's good? Yeah. Yeah, Irina, but I still can hear my voice. Okay, one sec. Okay. Спасибо всем, что вы меня ждете. Но просто делать презентацию, когда слышишь свой голос, не очень приятно. Duana, I'm not sure what to do. Okay. Because it's totally fine for us on this end, so.
Вот Николай is proposing something. Yeah, sorry everyone, the We can sound was turn off working. the So sound and leave only the microphone. Okay. Can you still hear me? yeah, I can hear you. How about now? Let's give it a try. Perfect. Yes, very good. Good, Irina, thank you. So let's start with the presentation. I'm going to have Linda in the background helping me with the slides. Yes, большое спасибо Линде, она будет помогать мне со слайдами с презентации. Если вы видите, вот уже второй слайд, но я сделаю комментарий первого, то что Всемирный комитет, у него есть какие-то предложения, чтобы изменить перед Всемирной конференцией. Linda, can you stop with the slides? I was just commenting the first and the second. You went to the third already. Mm-hmm. Thank you. То, что вы видите сейчас на бэкграунде, это есть лого конференции. Вы уже, скорее всего, знаете, что мото это на английском будет Land of Fire, но это как... ну, вы меня поняли. Land of Fire — это есть мото следующей всемирной конференции. Вот... Есть несколько предложений от Всемирного комитета, чтобы процесс принятия решения на Всемирной конференции, он шел намного легче и намного эффективнее, и поэтому есть некоторые предложения, чтобы изменить правила процедуры. Спасибо. Next. Именно вот мы будем рассмотреть эту презентацию, это будет, вот сессия будет длиться примерно 30-40 минут, и мы будем посмотреть вот все эти изменения, почему, какая была так называемая key rationale, мотивация того, чтобы изменять эти правила процедуры, как будет так называемое голосование по почте или postal ballot, как это будет все происходить. Вот очень важно понимать то, что не Всемирный комитет и не Всемирное бюро решает, как должно произойти Всемирная конференция. Это же решают 164 национальных скаутских организаций, в том числе вы, как делегаты в данных организациях. И после того, как мы говорим эти два момента, будет начаться сессия по вопросам и ответам. Ну, где уже вы говорите начать это. У вас не будет возможности это сказать онлайн, вы все-таки должны прописать ваши вопросы, и мы ответим вам обратно. Can we go next? Когда... Вот делался такая оценка, прежде чем сделать эти изменения, и делалась именно оценка последней всемирной конференции форума, которые прошли в 2014 году в Словении, а также делались оценки разных других конференций, которые произошли заранее в Бразилии, в Корее, в Тунисе. И после всех этих конференций, когда делегаты какие-то оценочные формы или так называемые evaluation form, да, они записали, было всегда намечено те моменты, что не получается достаточно информации в преддверии событий. Они очень плохо подготовлены, вот именно из-за того, что недостаточно информации или слишком... время, ну, как это сказать правильно, все в последний момент может быть очень много, и что-то теряется, да, и именно на конференции нет достаточно времени для дискуссии, очень быстро принимается решение, но для дискуссии именно этих решений нет столько времени, сколько бы надо было, чтобы решения принялись правильные. Если я говорю слишком быстро или неправильно, пишите мне, пожалуйста, в чат, я остановлюсь. Линда, can we go next? Mm-hmm.
В основном, вот если вы видите сейчас в этой презентации, как вот этот обзор предлагаемых изменений. Когда делался этот обзор, Всемирный скаутский комитет попросил ту команду, которая планирует следующую конференцию, как лучше вот этот процесс принятия решения его, ну, сделать получше. И вот с этой целью люди из подготовительной команды посмотрели следующие моменты. Они посмотрели лучшие практики от неправительственных организаций, потом они рассмотрели лучшие практики от НСО, они делали анализ текущих проблем, и в то же время были письма для обратной связи в скаутские комитеты, была связь установлена с молодежными советниками, а также вот с командой планирования конференции форума. Can we go next? Вот улучшение процесса принятия решения в ВОСД, вот, что связано во Всемирной конференции, вот в основном это должно произойти на рассмотрены вот эти так называемые четыре pillars. Pillars... Николай Алексеевич, сможете с переводом? Как будете pillars? Четыре базовых ну, я знаю точно, что люди, которые здесь на сессии, они говорят хорошо и на английском, и на русском. Помогите, пожалуйста. Колонии? Да, может быть, колонии, Ирина. Ника, Владимир, четыре базы. Да, спасибо, Николай. Четыре колонны, столбы, опоры. Все, спасибо. Да, и вот эти четыре, как вы видите, они на английском языке. Streamline process, inclusiveness, relevant resolutions, deeper understanding. Нужен перевод на русском или нет? Нет, хорошо. Давайте тогда дальше. Can we go next? Вот, ключевые изменения в правилах процедур в 2017 году конференции. Перевод будет дальше. Спасибо, Николай. Can we go next? Что включает, вот, как я понимаю, это есть первая колонна, первая опора. Упрощение процесса. То, что меняется срок представления проекта в резолюции. Вот на данный момент он будет за 4 месяца для Всемирного скаутского комитета и за 3 месяца для НСО. Это имеется в виду, за 4 месяца до Всемирной скаутской конференции должно быть все резолюции посланы, да, в адрес... Но будет это в адрес... скорее всего, комитет резолюции конференции, да. А сроки предоставления поправок во Всемирной конституции, это будет до 14 третьего дня Всемирной скаутской конференции. Next. Вот когда рассмотрелись эти сроки, рассмотрели заранее сроки подачи резолюции в неправительственных организациях. Вот если вы видите, есть только одна организация, которая за день приняла резолюцию. Это есть наша Всемирная скаутская организация. Раньше во всемирных конференциях мы приняли резолюции до последнего дня перед началом. Это очень мало времени, чтобы консультировать, чтобы дискутировать эти резолюции. В других неправительственных организациях, как вы видите, есть один месяц с половиной. В НСО
если же вы видите, вот 7 дней, 1 месяц, больше 1 месяца и так далее. Next. Вот какие потом проблемы связаны с этим, если поправки подаются поздно, создаются существенные проблемы для НСО, где не используется английский язык, да, потому что официальный язык конференции является английским языком. Так что резолюции, они подаются на английском в основном. Раньше было и на французском, если, может быть, я не права, может быть, и на французском на данный момент, но, как я знаю, в основном они на английском. И те группы, и те страны, те НСО, которые не владеют английским языком, конечно, это же для них проблема изучать данные документы. Что я говорила и раньше, недостаточного времени для дискуссий в группах. Конечно, если резолюция один день за начало конференции, еще дается 2 дня, чтобы это состоялся voting, голосование за нее, тогда это проблема. Это ведет к снижению активности в процессах принятия решения и недостаточно времени, чтобы понять последствия предлагаемых решений, финансовые, операционные и так далее. Can we go next? Вторая колонна или опора – полная включенность. Надо переводить документы на 5 рабочих языков. Раньше было, как я вам говорила, на английском и на французском. Хотя на последней конференции в Словении, если я не ошибаюсь, только на английском. И надо использовать технологии, вовлекающие и информирующие еще до начала Всемирной скаутской конференции. То, что есть большая активность уже на веб-странице Всемирной организации и через Facebook, и через вот такие технологии, как видите сейчас, краудкаст и так далее. Next. Третья колонна – уместность резолюции и новые ресурсы для этого. Опять же, когда делался анализ после всемирных конференций, был этот момент понятен, что для многих делегат есть делегаты, которые очень хорошо разбираются в этот процесс, как правильно написать резолюции, а есть делегаты, которые не подготовлены к этому, не знают, как правильно употреблять этим. И вот лучше, чтобы были какие-то руководства по резолюциям и поправкам. В Конституции это будет содействовать тому процессу, чтобы все были включены. И второй момент – будет какая-то общая информация по каждому проекту резолюции. И именно какая информация? Финансовая, стратегическая, историческая и раскрывающая потребности человеческих ресурсов. Чтобы было понятно, откуда и куда мы движемся в основном. Next. И четвертая колонна. Более глубокое понимание. Ранее назначение, наделение полномочиями членов комитета по резолюциям. Да. Next. Чрезвычайные резолюции. Будет вот рассмотрен тот момент, что... Но все-таки, когда будут эти дискуссии на конференции, и если будет нужда, каких-то так называемых чрезвычайных резолюций, для этого будет срок 16 августа в 14:00, чтобы они подались. 16 августа это будет второй день Всемирной конференции. Next.
И, кстати, если я что-то не говорю полностью, вы всегда можете написать здесь в чате. И здесь не буду только я ответить, а есть Линда и Дэвид Берг из Всемирного бюро, которые смогут ответить на те моменты, которые даже я не раскрываю полностью. Ну, вы смотрите хорошо презентацию, потом, если будут вопросы. Ну, вот генеральная картина, если рассмотреть ее хорошо. 14 февраля 2017 года срок подачи резолюции по изменениям в Конституции. Имеется в виду Всемирная Конституция, конечно. 14-го ВСК, если там видите, это будет последнее совещание Всемирного комитета до Азербайджана. 14 апреля 2017 году подача проектов резолюции Всемирного скаутского комитета. И 14 мая, это то, что про нас, про вас, подача проектов резолюции от НСО. 14 мая, если вы можете заблокировать эту дату где-то в своих календарях. Спасибо. Next. Дальше. 14 июня рассмотрение проектов резолюции от НСО. И в срок 14 июня 16 августа время дискуссии и обсуждения. 16 августа 2017 года в 14.00 срок подачи проектов чрезвычайных резолюций и срок подачи проектов дополнений. Да, потому что эти проекты резолюции, они будут презентованы и могут быть те НСО, те делегаты, которые будут согласны с текстом резолюции, но все равно у них будет какое-то дополнение. Вот этот срок будет для этого. Ну, как-то так. Next. Если вы помните, когда я говорила, как будет эта презентация, я говорила, что, во-первых, мы будем говорить в основном о почему и как идут изменения по срокам подачи резолюциях и изменениям в Конституции, а второй момент — по процессу голосования по почте. 23 ноября 2016 года по вашей почте пришел скаут-пэк, и там по скаут-пэк был такой анонс от Всемирного бюро, что будет голосование по почте. Это окончание голосования по почте. Последний день — это 8 января. И вы должны рассмотреть этот циркуляр еще раз. Вот здесь написано про сессии вопросов-ответов, которые сейчас ведется. И поддержка от регионов, от нас, она идет постоянно. Вот подача голосов в адрес Чарльза. Ну, здесь вы можете до 8 января в основном высказываться по поводу изменений по правилам процедур. Спасибо. Next. Ну, вот Дэвид Берг и Линда Римбо говорит вам спасибо. Thank you. И я тоже. Линда, I think we're done. Если у вас есть вопросы и ответы. Нет, вопросы и ответы. Если есть, это хорошо. Есть какие-то вопросы? Вы можете легко их написать здесь в чат. Начинается, или если все понятно, тогда все понятно. Спасибо НОСУ, спасибо Молдове и Казахстану. Could we get this PowerPoint in Russian? Yes? I think so. Да, думаю, вообще не проблема. Linda, can they get it in Russian? Yeah, I believe so. Can you hear me? They're asking if they can give a PowerPoint in Russian. Yeah, are you able to hear me? Mm-hmm. No questions. Yes. Да, легко. Можем вам прислать ее. There are no questions. Okay. So if that was the only question, then yes, we can
look at sharing this presentation slide deck with people. And if you have questions, please feel free to contact resolutions@scout.org, and we will be happy to address that. Donna, do you want to translate that name? Sorry, can you repeat it? Just if people have questions, they can follow up and contact us, either the regional office or the email address I just put in the chat. Yeah, everyone present here is English speaking as well, perfect. But I'll do the translation. Если хотите адресовать какие-то вопросы, пожалуйста, делайте это на имейл, который записала Линда, вот по резолюциям, а также вы можете адресовать нам в региональное бюро, в бюро Евразии и во Всемирном бюро Линде. Okay, so thank you everyone for joining, and once again we encourage you to vote by January 8th. And again, if you have questions, please feel free to contact us. So thank you and have a great evening. Thank you too. Спасибо всем.